Традиционный расклад: стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Итак, стучит. Что там стучит? Общение в интернете, большое общество. Может, будете там, где много будет людей. Там пойдете в супермаркет, на концерт, в театр, неважно. Стучит, гремит. Гремит звезда. Какая-то высокая духовность. Возможно, вы будете где-то там, где высоко, да. Дверь откроют. Дверь откроет информация какая-то, получение денег, переписка, документы, информация, да. Сердце успокоит, какая-то чистка, да. А, Корректировки в том, что было у вас всегда стабильно. Может быть, получите новости, да, на пороге у вас кто-то будет, либо неожиданно кто-то приедет.